В феврале прошлого года жители Воркуты могли надолго остаться без электроснабжения и тепла. Генерирующие мощности много лет не видели ремонта и работали буквально на последнем дыхании. Еще немного и в городе ввели бы режим ЧС. Тогда глава Коми обратился к президенту России. Вопрос организации и выполнения работ по восстановлению оборудования на Воркутинской ТЭЦ-2 был взят на постоянный контроль Министерством энергетики России. Поручения были даны в том числе и компании Т+, которая и отвечает за энергобезопасность потребителей. Работаем по графику. Оборудования, находящееся в аварийном ремонте, нет. Работают в штатном режиме котлы 2, 6, 8, турбины 3, 4, 5, 7. Гидрогенераторы 1, 2 в резерве, набираем уровень. К 16 часам будем Это у тебя вот нагрузочный? Вот нагрузочная, 110. Располагаем максимум 120, вот показываем по нашей линии. На Воркутинской ТЭЦ-1 в момент визита Андрея Черезова завершили восстановление большинства котлов, у которых заменили поверхности нагрева. На ТЭЦ-2 заканчивали ремонт турбины. Турбогенератор планируют запустить в сеть 31 июля. С его включением мощность станции увеличится. Сегодня работы по ремонтной программе в целом перевалили за экватор. В этом заместитель министра энергетики убедился лично. Все сроки соблюдаются. Состояние энергообъектов уже достигло рабочего состояния. По Т+, я надеюсь, что к осени в рамках приказа по РВР регион из регионов высоких рисков будет выведен по генерации. Пока остается вопрос до окончания работ по федеральной сетевой компании. У них на следующий год еще будет замена часть 30 опор, которые требуется заменить, так как линия находится на вечной мерзлоте и пришло время там провести определенную реконструкцию. Вот все работы, которые мы планируем до 2018 года. По зиме я уверен уже точно, что вы пройдете спокойно, успешно, и я надеюсь, что все будет хорошо. Вице-министр отметил, изменилось отношение даже персонала компании Т+ к ситуации. Сегодня предприятие вкладывает существенные средства в обновление энергообъектов. Только по новой инвестпрограмме более 400 миллионов на ремонт и 330, а за 3 года эта сумма вырастет до миллиарда. Вложения позволят привести станцию в нормативное состояние и продлить срок службы. В конце августа запланированы и комплексные испытания, в том числе с закупленными в этом году дизель-генераторными установками. Это отдельный пункт программы энергобезопасности Заполярья. Возможны ситуации в системе, когда возникнет необходимость подъема электростанции с нуля. То есть, когда произойдет какая-то крупная сетевая авария с ограничением, с отключениями оборудования, когда полностью может произойти обесточивание. Для этой цели, чтобы обеспечить подъем с начала ТЭЦ-1, мы установили дизель-генераторные установки. Также в ходе визита в Воркуту представитель Российского министерства и вице-премьер Коми Николай Герасимов возложили цветы к мемориалу и почтили память шахтеров и горноспасателей, погибших во время аварии на шахте «Северная». Трагедия, которая произошла 1,5 года назад, унесла жизни 36 человек. Ольга Коняева, Ирина Шумихина, Кирилл Нифонтов, телеканал Юрган, Воркута.